Да, есть множество мест, куда люди едут в поисках чуда. Каппадокия – одно из них. Утро здесь всегда полное ожидания и легкой интриги. И если повезет с погодой, то десятки воздушных шаров поднимаются над долинами. И кажется, что ты попал в другой мир. See you tomorrow. Мы давно мечтали увидеть это своими глазами. И вот дорога почти 3700 километров на машине через Грузию и Северную Турцию. Вдоль моря, горы, побережья, маленькие городки. Ночевка под Орду и небольшой сюрприз дороги. Трещина в лобовом стекле. Но это всего лишь пролог, потому что вот, наконец, мы здесь. Друзья, с вами Контур Travel, и мы в Каппадокии. Каппадокия – это не один город и даже не один район. Это целый регион. Долины, причудливые скалы, подземные города. Здесь простор, конечно. И маленькие деревушки. И сердце всей этой красоты – городок Гереме. Здесь мы и остановились на 5 дней. Почему именно здесь? Потому что из Гереме легче всего исследовать окрестности, находить новые маршруты и наблюдать за шарами. Гереме – настоящая точка притяжения. На его улицах маленькие кафе, где пекут горячее пиде, варят крепкий турецкий кофе и подают традиционные сладости. Спешл пиде. Здесь встречаются путешественники со всего мира. Одни приезжают ради воздушных шаров, другие ради долин, третьи ради атмосферы, которой нет больше нигде. Да, Гереме давно стал туристическим центром, но вечером, когда загораются желтые лампы и город погружается в мягкий свет, он неожиданно становится очень теплым и уютным, почти домашним. Мы выбрали для себя 2 варианта жилья. Первый – стилизованный под скалу отель, второй – настоящий дом в скале, о котором расскажем чуть позже. Наш номер с камином. Номер уютный, просторный, чистый. Первый отель оказался отличным стартом. Терраса с панорамным видом, хорошие завтраки. И что для нас было важно – парковка. А вот наша машина припаркована. А еще именно здесь нам помогли забронировать полет на шарах. Первый день в Каппадокии, и мы заказали полет на шарах, поэтому надеемся, все будет хорошо. Да, свой полет мы решили не откладывать. Тем более за неделю до нашего приезда шары вообще не поднимались в воздух. Пока шары готовили к полету, нас угостили свежей выпечкой и горячим чаем. Простая мелочь, но именно такие детали создают настроение раннего утра. Вчера, когда приехали вечером в Каппадокию, посмотрели прогноз погоды. Прогноз погоды на завтра обещает дождь. Поэтому, когда заселялись, заказали этот тур, не спрашивая, не смотря где-то в других местах. 150 евро с человека, и вы можете лететь. Мы согласились. Удовольствие, конечно, не дешевое, но мы ехали в Каппадокию именно ради этого опыта и откладывать не хотели. К тому же у нас было всего 4 полных дня. Рисковать и искать другие варианты времени просто не было. Класс, один шарик пошел вверх. Стоимость полета на воздушном шаре зависит не только от условий погоды, не только от количества человек в корзине, но также зависит и от места, откуда будут взлетать шары. В секторе, который возле Гереме, нам предложили $370.
человека. Этот сектор дальше. Мы ехали где-то час. До места взлета нам, конечно, сказали, что красот больше в Гюреме, когда летаешь на шарах. Но стоимость, да, соответствующая. Вот, поэтому мы решили поскромнее. Главное что? Главное не количество шаров. Главное сам полет. Все круто. Наш пилот. Ну что, воздухоплаватели? Что? Я думаю, все получится. Класс. Волнительно. Нам сказали держаться очень крепко. No camera, no video and no glasses. Take off your glasses, put your pocket back. Just for landing. No problem. No problem. Then you are landing. Okay, that's it. Understand? Это репетиция была, да? Типа, если так кубарем пойдет, то чтобы в целом остаться. See you tomorrow. Класс. Тихонько-тихонечко так вот. Мы взлетели плавно, почти незаметно. Только в какой-то момент понимаешь, что ты уже оторвался от земли. Как тихо. Ветра нет? Так? Как ощущение? Так, низенько. А, над самой речушечкой. Закончился полет. Сейчас зацепим. Нет? Нет, не зацепили. Я думала, мы будем по небу. А как птицы красиво поют, да? Совсем рядом со скалами, да? И как красиво солнышко стоит. Наш пилот решил нас удивить. Мы не просто набирали высоту. Сначала он повел шар вдоль реки. Так низко, что казалось, можно дотронуться до воды. Потом мы проскользнули над деревьями, почти касаясь макушек. Над самым скалой, над самым камнем, да? Обалдеть. Летишь, и кажется, сейчас дотронешься до деревьев, да? И только после этого резкий набор высоты. Почти 2000 метров над землей. Какой прекрасный рассвет. А солнышко какое красивое. Вау, какая красота! И что удивительно, там наверху абсолютная тишина. Только легкий ветерок, ясное небо и невероятная красота вокруг. Эконом-вариант? В такие моменты об этом даже не думаешь. 2 километра. 2 километра высота. 1800 метров. Есть только чувство, что ты оказался в другом измерении. Это надо сделать. Обязательно прочувствовать вот это вот. Рассвет, подъем, вот это вот надувание шаров, ожидание. Интересное. Класс. Ощущение нереальности. Все в корзине спрятались и ждут посадки. У нас немножко покачало. Сели. El seguro, párate. Good job. Good job. Полет длился около часа. Потом посадка, традиционный бокал шампанского. И внутри удивительное ощущение, будто ты только что пережил нечто особенное. Теперь по шампусику. Шары – это первое, что хочется увидеть в Каппадокии. Но здесь есть и долины, которые впечатляют не меньше. Вся Каппадокия – это мягкий вулканический туф. Он легко поддается ветру, дождю и времени. Поэтому каждая долина получила свое название.
Ближайшее Гюреме – долина мечей. Туф здесь выветривался вертикально, образуя длинные острые клинки. Это такие изваяния из камня природные, которые, по-видимому, чем-то напоминают мечи. Как ты начинаешь влюбляться в это место незаметно для себя. Долина голубей. Известна голубятнями, вырезанными прямо в скалах. Розовая и красная долина. Название происходит от содержания железа в породе. Из-за него скалы меняют оттенок на рассвете и закате, от нежно-розового до глубокого красного. Это самая активная долина в плане развлечений. Квадроциклы особенно популярны на закате и конные прогулки по панорамным тропам. И самая популярная и узнаваемая – долина любви. Ее символ – высокие туфовые столбы необычной формы. Здесь проходят самые дорогие полеты на шарах и находятся лучшие точки для их наблюдения. Ну что, друзья, Каппадокия прекрасна. Здесь, конечно, очень много красивых мест, очень много интересных форм. Что хочется сказать? В хорошем и интересном месте, наверное, всегда очень много туристов. И один из таких примеров – музей под открытым небом в Гюреме. Это большой комплекс, вырезанный прямо в скалах. Здесь сохранились древние церкви, часовни и фрески, которым почти 1000 лет. Место очень популярное и действительно помогает понять, как жили первые христиане в этих землях. Но в день нашего приезда у касс были огромные очереди. Очередь, конечно, ай-яй-яй. Людей тьма. Как-то стоять в очереди на этой жаре не очень-то хочется. Поэтому мы решили не терять времени и просто прогуляться рядом. Там тоже много интересного и атмосферного. Такая красота, какой вид. За мной такое ущелье. В глубину я не знаю, сколько метров. Страшно подходить, честно. Глазом, конечно, все это видится по-другому. Но здорово. Такой пейзаж. Да, здесь нужно очень аккуратненько идти, потому что очень скользко. Когда-то в этих пещерах жили первые христианские общины. Скалы служили им домами, храмами и укрытием. Мягкий туф легко поддавался обработке и при этом хорошо защищал от жары и холода. Сегодня, конечно, очень жарко. Все-таки найдем мы, наверное, какую-нибудь маленькую пещеру бесплатную. Смотри-ка ты. А? Да, он. Это... Ага. Да, видели, ребята снимали. В общем, смысл тот же, да? Пещера, черный потолок и какие-то норы. Да, кирка видна. Это столько веков это все простояло. Из окна дождь идет, и машина у нас стоит под окнами. Да, на следующий день прогноз оказался верным. Пошел дождь. Поэтому мы решили отправиться в один из подземных городов Каппадокии – Деренкой. Вход платный 13 евро. Все устремились в какой-то узкий проход.
Медленно, но верно. Мы где-то двигаемся. Первые впечатления были неожиданными. Из-за дождя сюда съехалось очень много туристов. Все, как и мы, искали укрытие. В подземных городах может быть тоже заторы. На улице дождь. Всегда заторы. Всегда заторы здесь. Трафик. Наши подземные города. Да. В узких проходах образовались заторы, и в какой-то момент хотелось просто развернуться и уйти. Застрянешь в пещере. И потом не знаешь, деньги ты заплатил. Help! Выпустите меня. Но минут через 20 поток распределился, стало свободнее, и Деренкую начал раскрываться. Если бы не столько много туристов в дождливый день, да, в принципе, можно походить, побродить, да? Ой, как-то полегче. Слушай, очередь пропала. Люди просто пропадают постепенно. Туннель. Вроде бы как вначале напрягает обилие туристов. Ой, но оно как-то прикольно. Детям здесь понравится. Здесь можно играть в прятки. Проползаем. Вау. Воздух, да. Низкие потолки, узкие коридоры, тайные ходы. Деренкую – один из самых глубоких подземных городов Каппадокии. Он уходит на десятки метров под землю и насчитывает около 8 уровней. Слушай, как они сами не путались. А здесь вообще, смотри, какое узкое место. Проход закрывали, видишь? Да, есть такое. Видишь, это двери у них такие были. Полифем. Да, помню. Зевс, он ослепил меня. Здесь когда-то жили люди. Были жилые комнаты, кухни, кладовые, колодцы и даже церкви. Какой колодец? Колодец? Смотри, какой высота. Да, не видно. Размах, конечно, внушает. Дна вообще не видно. Просто уходит, как это можно было выдолбить. Подземные города использовали как убежище во время набегов и войн. Сюда уходили целые общины. Самое прикольное, что сейчас надо выползти отсюда. Выползти? Помнишь, куда надо? Слушай, ну тут реально, наверное, заблудиться можно, а? По разным оценкам, в Деренкую одновременно могли укрываться 1000 человек. Все продумано до мелочей. Тяжелые каменные двери, узкие проходы, системы вентиляции. Город мог существовать автономно длительное время. По утоптанной дорожке. Надо еще идти. А можно и бежать. А вот интересно, они эти ступеньки сами делали? Или это здесь уже после открытия этих пещер? Здесь простор, конечно. Наташ. Ты нашел выход? Все. Все, я нагулялась, да? Ой, ну как у нас погода здесь? Фу. Погода шепчет. Ура! Так, ну что, какие ощущения? Ощущение крота. После подземного города мы отправились в долину Ихлара. Это зеленый каньон с рекой, одно из самых необычных мест Каппадокии. На фоне сухих плато и каменных долин здесь вода, тень и деревья. Ух, какой размах, а? Ой, прямо дух захватывает, да? Какая высота. Войти в каньон можно с нескольких точек. Мы зашли со стороны деревни Ихлар. Талия потратила денег. Я надеюсь, это будет оправданные 15 евро. Вперед! Полный маршрут по каньону около 14 километров. На него уходит 4-5 часов. Ощущение, что это природа Карелии. Камни, речка, да, горная. Все зависит от темпа и количества остановок. В среднем прогулка занимает от 3 до 4 часов. Есть же нормальная дорога. Я всегда через камни. Вдоль маршрута находится более 100 скальных церквей. Большинство из них датируется 9-11 веками. Гуляем.
под дождем и под зонтом. В общем, мы Каппадокию увидели и солнечной, и дождливой. Короче, без Google карт никак здесь не пройти. Ну да. Ни знаков, никаких информационных табло. Куда ты идешь, где ты находишься? Потому что так определить невозможно по их карте. Нас услышали. Прошу изъять эти слова из протокола. Неужели мы нашли? Это мы просто дошли до первой церкви. Навигация здесь ужасно сделана, но если сюда дойдете, посмотреть есть что. Маленькая фресочка. Все равно. Прикоснемся к старине. Старик, да, к истории, к старине. А вот и вторая, да? Это, я так понимаю, Рождество Богородицы. Видишь, лица разбиты. Ну, видишь, наверное, кто-то считает, что нельзя людей изображать, так следует этому строго. Ой, ну так здорово! По такому мостику деревянному, маленькому, через такую речку, вообще класс! Для туристов открыта лишь часть церквей, в основном те, где сохранились фрески. До первой церкви мы шли около часа. Да, как-то стены меньше сохранились, а вот потолок сложнее, наверное, добраться до него, поэтому сохранился лучше. Ну, я скажу, очень интересный подход в плане каньон, да, каньон и церкви. Я вот нигде в таком месте не была. Так, ну вот, дошли мы наконец до темной церкви. А темная церковь она называется, потому что там темно? Не знаю, поэтому ли она называется черной или нет, но Слушай, вот здесь я как бы не сохранились ничего особо не вижу фрески. здесь. Ну вот зато видишь, здесь тиснение на потолке такое, да, как звездные такие. И нацарапано. Вот, Фрески видишь, свои Аман, оставили, да? Аман и Хасан здесь были, да. Вот сверху, видишь, тоже интересное тиснение. Закат. Прекрасный закат в долине Ихлар. Ихлар. И все-таки солнце выглянуло. Смотри, солнце. Да. Ой, красиво сразу, да, освещение? Ну, может быть, здесь и, конечно, прекрасно гулять, когда солнечно. Но я скажу, не хуже. И когда так Зато под не жарко. дождиком. Да, зато не жарко. В Гюреме древние пещеры и скалы стали местом для современных отелей. В таком отеле поселились и мы. На следующий день мы переехали в новое жилье – апартаменты в скале. В Каппадокии такие дома не редкость. Мягкий туф позволяет вырезать помещение прямо в породе, сохраняя комфорт и прохладу внутри. Зеленые заросли. Мы попадаем на территорию. Сверху у нас терраса, с которой видны воздушные шары. Вот здесь мы заходим. Здесь тоже терраса есть. Можно отдохнуть. Вот наш номер. Здесь еще и другие номера, но у нас такой самый-самый стандартный. В скале, как Наталья мечтала. Скале. Не очень-то тут и сыро, кажется. Я как читала. Воздух, мне отзывы. кажется, тяжеловатый все равно. Не, ну, мне нравится. Уютный Ну, отель. можно Уютный. И здесь ванная комната. Туалет. Сейф, Сейф. шкаф. Не, ну да, смотри, трещины какие-то тут вроде бы как скальные, да? Да, что-то трещина. Не, ну супер, мне нравится. Такой опыт очень интересный, пожить в пещере. Нам очень хотелось это сделать, и мы это сделали. Подъем на террасу, там находится ресторан, где мы завтракаем, и сама терраса. В
Кроме отелей и апартаментов, в Гюреме есть и более бюджетные варианты. Например, кемпинг «Панорама». Он расположен на окраине города с видом на долины и шары по утрам. Здесь останавливаются те, кто путешествует с палатками, в кемперах или просто хочет более простого формата проживания, но с хорошими панорамами. О, это классно, здорово. Смотри, даже с посудой, да? Душ, туалет. Отлично. Зона бассейна. После заселения мы отправились в Учхисар. Учхисар – это самая высокая точка региона. И главная доминанта здесь – скальный замок, вырезанный прямо в туфе. Вход в замок платный. Когда-то это была крепость и наблюдательный пункт. Отсюда контролировали долины и торговые пути. Сегодня Учхисар – это смотровая площадка с панорамой на всю Каппадокию. Отсюда видно Гюреме, долину голубей и в хорошую погоду даже Эрджиес, вулкан, с которого и началась история этих мест. Рядом с замком работают сувенирные лавки, где можно купить что-нибудь на память. Для нас неожиданным открытием стало то, что Каппадокия – это винодельческий регион. Из Учхисара мы отправились в городок Ургюп, где заехали в винный дом Эфенди. Ну, тест-плейт вот 44. Здесь можно и купить, и продегустировать местные вина. У нас была дегустация из 8 образцов – белого, красного и розового вин. Что же это такое? Он сказал, что вот под каждой рюмочкой есть расклад, название вина, с чего и как. Вино делают из местных сортов винограда, а самый известный – Эмир. Он растет на вулканической почве и считается, что туф влияет на вкус вина. Не знаю. Чувства, в общем, смешанные. Пиво пока мне нравится здесь больше. Не, пиво хорошее. Для нас вкус оказался непривычным, а цена довольно высокой. Ну, так за него хотят тут 150, 1450 лир. Но, как опыт и знакомство с местной традицией, это было интересно. И раз мы уже в Ургюпе, решили заехать еще на одну смотровую площадку – «Три сестры». Это группа туфовых скал, которые стали одним из символов Каппадокии. Форма образовалась естественным путем под действием ветра и дождя. Считается, что лучше всего они смотрятся на закате, поэтому сюда часто заезжают именно в конце дня. Вечером мы вернулись в Гюреме и поднялись на одну из самых популярных смотровых площадок города с обзором на 360 градусов. А она находится прямо над поселком и легко доступна. Сюда приезжают на машине или поднимаются пешком. Вход платный. С площадки хорошо видны сам Гюреме, окружающие долины и скальные отели, встроенные прямо в рельеф. Вечером здесь особенно многолюдно. Многие приезжают увидеть закат. Солнце постепенно уходит за горизонт, мягкий свет подсвечивает туфовые скалы, а город внизу загорается огнями. В Гюреме есть еще одно популярное и очень узнаваемое место – галерея Икман. Это магазин ковров ручной работы. Именно отсюда делают те самые кадры с развешанными коврами и подушками. Вход сюда платный. Фотосессия на собственный телефон в течение 10-15 минут стоит 15 евро с человека. Другие форматы съемки – от 50 евро. А сегодня у нас романтический ужин мы решили сделать на террасе. Ну а мы в одном из местных ресторанов заказали фирменное блюдо Каппадокии – тести-кебаб.
Что нам принесли с собой куда? Это мясо с овощами, приготовленное в глиняном горшочке. Его приносят запечатанным и перед подачей разбивают. Эффектно и по-каппадокски. Такая вот штука, да? Да, закрыта в бумажках. Ну ладно, Еще, и наверное, тарелочки нам дали, да, и хлеб. Тут еще Хлебушек, да. этот, как рис, хлеб. Все горячее, теплое, значит, побежать. Надо быстрее бежать на террасу. Давай. Ужинали мы уже у себя в отеле на террасе с видом на Гюреме и скалы. Упс, получилось. Тести кебаб из баранины у нас, да, мы заказали. Такие нам дали стаканчики. Вот и один стаканчик нам дали с рисом. На запах пришел котяра к нам. Местный. Ты посмотри, как быстро услышала. Запах. Убежал. Не, сел, сидит, смотри, ждет. Прекрасный вечер. Мы здесь 2 недели. Да. Такое ощущение с полдня за день. Вот и скажи, вот правильное же выражение, да? Путешествие, что расширяет твою жизнь. Следующее утро снова порадовало погодой. 6:30 утра, и мы в долине любви, потому что именно отсюда стартуют воздушные шары. Ребят, зрелище, конечно, просто детский восторг. Мы приехали на рассвете в долину любви, одно из самых популярных мест для наблюдения за шарами. А в это время здесь уже кипит жизнь. Вот как он это все выглядит со стороны. Приехали лимузины прокатные, девчонки в платьях красивых. Столько людей на рассвете, конечно. Шары, готовя к старту, проверяют координы, пилоты получают разрешение на взлет. Корзина над головой, вот она совсем рукой можно достать. Полеты в Каппадокии проходят не каждый день. Их разрешает служба гражданской авиации. Все зависит от ветра, видимости и давления. Иногда шары не летают по несколько дней подряд. Сами полеты здесь появились относительно недавно, в 90-х годах. Идея оказалась простой и гениальной. Мягкий рельеф, открытые долины и стабильные утренние потоки воздуха. Сегодня Каппадокия – одно из самых известных мест в мире для полетов на воздушных шарах. А долина любви – одна из тех точек, где шары взлетают чаще всего. Открытое пространство, удобный рельеф и хорошие условия для старта. За считанные минуты в небо поднимаются десятки шаров, и пейзаж меняется прямо на глазах. И самое удивительное, что за этим действием можно наблюдать, даже не выезжая из города. С террас многих отелей в Гюреме открывается вид на долины, и по утрам шары пролетают совсем рядом. Каппадокия – это место, которое сложно сравнить с чем-то еще. Здесь нет одного вау-момента. Впечатления складываются постепенно. Из долин, рассветов, дорог, подземных городов. Да, здесь много туристов. Да, не все дешево. Но если приехать с пониманием, зачем ты здесь, Каппадокия раскрывается совсем по-другому. Это место для тех, кто любит просыпаться рано, много ходить пешком, наблюдать, а не только фотографироваться. Для тех, кому важно не количество достопримечательностей, а ощущение пространства и времени. Стоит ли ехать в Каппадокию? Однозначно да, хотя бы один раз. Каждый увидит здесь свое. Друзья, если вам нравится с нами путешествовать, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал и до скорой встречи на просторах Ютуба.